Последний вопрос под хадисом номер 216. Ма яглибу аля аль-мусалли каль-утас ва нахухи. Если человек совершил что-то, что его перебороло, как, например, чихание и тому подобное. То есть человек может сдержать чихание или нет? Иногда может, но чаще всего человек не может сдержать свое чихание. Так вот, если человек чихнул или сделал что-то подобное, так не по своей воле, это намаз его портит или не портит? Аля шейх аль-Ислам ибн Таймия камафи маджму аль-фатава. Сказал шейх аль-Ислам ибн Таймия, как это в маджму аль-фатава 22-623. Сказал, фамма ма яглибу аля аль-мусалли мин ватасин. Если человек совершил что-то в намазе, что его перебороло, как чихание, имеется в виду, произнес звуки ртом. Понятно ли? Звуки ртом. То есть для чего здесь это разбирается? Для того, чтобы разобрать, это слово или не слово, портит этот намаз или не портит намаз. Другое дело, если человек его переборол, например, он выпустил газы нечаянно, так, то это портит намаз. Здесь речь идет о тех звуках, которые вышли изо рта. Понятно или нет? Мин ватас, как, например, чихание, уабука или плач, уатасауб. Тасауб это что? Зевание. Тасауб это зевание. Фасахих индаль джумхур аннаху ла ябтуль. То более правильное мнение у большинства ученых, что намаз такого человека остается действительным. О мансус Ахмад ва гайрихи. И об этом сказал имам Ахмад и другие. Вакат каля ба'ду асхабихи, а некоторые ханбалиты сказали, иннаху ябтуль, то что намаз становится недействительным. Ва инкана ма'зуран каннати. Даже если человек, у него есть оправдание, как забывчивость. Например, забылся и чихнул. Или что? Позевал, так или нет? И все это является неправильным. То есть, зевание, чихание, плач, все это не вредит действительности намаза. Фаида. Примечание каля шейх аль-Ислам ибн Таймия. Сказал шейх аль-Ислам ибн Таймия. Вот это надо запомнить. Вот эти слова шейх аль-Ислам ибн Таймия надо запомнить. Халлавзу аля саласи дараджат. Слово в арабском языке лавз. Лавз это не совсем слово, а что? Произносимый звук. Произносимый звук в арабском языке бывает трех видов. Даже не в арабском языке, а что вообще? Произносимый звук бывает трех видов. Ахадуха, первый вид, ан ядулля аля ма'на бил вада, имма би нафсихи, ва имма ма'а лавзин гайрихи. Первый произносимый звук, первый вид, который указывает на смысл. Либо сам по себе, либо вместе с другими словами. Фи, как, например, если человек скажет фи. Фи это что, харф, так или нет? Это слово в арабском языке. А? Предлог, да, предлог, который указывает на смысл, не сам по себе, а что вместе с другим словом. Например, филибейт, в доме. Или ан, от. Например, что ани сана, я отправился от сана и тому подобное. Фадаль калям, это уже будет словом, говорит шейх аль-Ислам ибн Таймия, это уже будет словом. То есть, если человек скажет в намазе фи или ан, это что? Это делает его намаз недействительным. Мисль подобно тому, как если человек скажет яд, рука, уаддам или кровь, уафам или рот, уахад, щека. То есть слова из двух слов состоящие. Все, из двух букв состоящие. Но не просто из двух букв, но эти две буквы несут смысл. Либо сами по себе, либо вместе с другими словами. Асани, второй вид произносимых звуков, ан ядулля аля ма'на бит-таба. Такие звуки, которые указывают на какой-то смысл по природе. Каттаау, как, например, оханье, так, валь-анин или стонание, валь-бука или плач, ванаху залик и тому подобное. Это портит намаз или нет? Это намаз не портит. Остались третий вид произносимых звуков, ан ла ядулля аля ма'на. То, что не указывает ни на какой смысл. Ла бит-таба, валя биль-вада. Ни по природе, ни по арабскому языку. Каннахнаха, как, например, откашливание. Откашливание не указывает ни на какой смысл. Сумма байяна анна лази ябтуль хуа науль ауаль. Затем шейх аль-Ислам ибн Таймия разъяснил то, что портит намаз, это первый вид произносимых звуков, которые указывают на смысл сами по себе или вместе с другими словами. Юбхас бибахсин нафис камафи маджму аль-фатава. И шейх аль-Ислам доказал это хорошим доказыванием, как это пришло в маджму аль-фатава, 22 том, 615-624. Окончательное мнение в вопросе понятно? Если человек совершил что-то, что его перебороло, как, например, зевание, или чихание, или плач и тому подобное, то это не портит намаз. Даже уже из того, что этот человек сделал ненамеренно. Так или нет, сделал ненамеренно, а это его перебороло. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва